Хочу назвать ряд жилищно-строительных кооперативов, которые имеют задолженность не 100 тысяч, а еще 150, около 200 тысяч задолженности. Это такие кооперативы, как Выселка 6. Это такие кооперативы, как Желтень 12, Желтень 10, Желтень 14. Есть комфорт. Жилищно-строительный кооператив по Саксаганскому району, это Домобудивельник 5, 197 тысяч, только задолженность этого кооператива перед нашим предприятием. Сейчас везде, по городу, горячая вода подается. Эти кооперативы мы ограничили подачей горячей воды. И я думаю, эта мера вынуждена предприятиям, чтобы ограничить их. Но все в руках руководства этого предприятия и их жителей. Поэтому обращаюсь к руководителям ЖСК, обращаюсь к истинным жителям, обращаюсь к жителям города. Пожалуйста, заплатите, погасите задолженность, пожалуйста, оплатите текущие платежи, потому что город останется без горячей воды.